Братья, привет! Сегодня я иду прокалывать нос. Мне страшно. Поддержите меня. Может быть, я не пойду. Нет, пойду. Я боюсь. Ты смелая девочка. Но это же больно. А потом будет красиво. Ну и так красиво. Не смеши меня. Че, полетели тогда? Я взяла с собой брата, потому что мне одной страшно. Я одела очки, чтобы было менее страшно. Типа, я такая крутая, все дела. Страшно. Мне страшно. Ой, а можно мне тоже кофе? Подписывай. Не боишься, да? Угу. Брат, есть варик, давай сбежим, пока не поздно. Нет. Давай пока не поздно сбежим, пока на выше. А, будет больно? Здесь у нас... Мама, мне будет больно? Нет. Я готова.